С началом Отечественной войны народы Абхазии Гудаута из районного центра превращается в центр страны. Туда переезжает руководство, там создается военный госпиталь и пресс-центр Верховного Совета. О том, какую работу проводил пресс-центр, как боролся с дезинформацией и доносили правду об Абхазии до всего мира. И почему говорят, что абхазы выиграли в информационной войне. Об этом в интервью с Аидой Ладарией, руководителем пресс-центра Верховного Совета Абхазии в годы войны. Вообще говорить о том, что мы, какая-то часть населения Абхазии вообще не думала о том, что может быть такое варварство, да, в конце 20 века, это была я. Мне казалось, что ни один камушек в Сухуми не пострадает, вообще в Абхазии. Хотя была уже Карабахская война, и это казалось такой дикостью. Думаю, как люди в цивилизованном нашем мире, обществе, вообще война, это настолько... Мы выросли, да, на память о войне, и как-то понимали, что это на самом деле неприемлемо и для нас. Но мои друзья, муж Нехварцкий говорил, надо вооружаться, надо готовиться. Я думаю, что он говорит, зачем он об этом говорит? Но реальность пришла. И война для меня началась в 12 часов 14 августа, когда мой отец, я сидела дома была, это же был выходной, и в дверь позвонили, и я открыла дверь, и мой отец с автоматом стоял на пороге. И я поняла, что вот это пришло. Мы еще 3 дня были в Сухуми, потому что думали, пока переговоры были, сейчас договорятся и разойдемся. И на Красном мосту уже были все мои братья. Но этого не случилось. И 17 числа дядя взял просто меня в охапку и вывез из Сухума. Мама еще надеялась, что нет, это все быстро закончится. Но потом, понятно. И мы приехали в Абгархук. Папа был уже в штабе, как бывший военный. Мы его вообще не видели. И я тоже поняла, что я не могу сидеть в Абгархуке. Но самое такое, ну, не смешное, может быть, а как бы для меня было ясно, самое смешное, что когда я видела сны и во сне видела войну, мы же воспитывались в патриотическом советском духе, я когда видела войну, я всегда видела себя в партизанском отряде почему-то. Не знаю почему, на передовой, не знаю. И потом я стала думать, где я. Я знала, что я не буду медсестрой, потому что, ну, я не знаю, мама моя медик, и мечтала, чтобы я или сестра стали тоже медиками, но нет, не мое. Был эпизод, перед, уже когда начались все эти переговоры, и мы в новом районе жили, и вот там на повороте Новорайонском, там собирался весь народ. Собирался, потому что не знали, что, где. И первая бомбежка была там, когда я первый раз попала под обстрел. Почему-то не было страшно, это было смешно. Я была в платье, и когда стали кричать «бегите», мы все побежали. А моя сестра осталась там, где была. Я когда прибежала в другой конец этого дома, думаю, а где моя сестра двоюродная? Пошла, я вернулась за ней, там ее тоже пошла обратно. И иду, и мне все кричат: дура, ложись. Думаю, как я вот здесь лягу в платье, еще такое короткое немножко, было здесь среди бела дня, мужчины там ходят, я буду вот это лежать, и я иду. То есть не принимала, да, не воспринимала, видимо, вот опасность, что убьют, хотя рядом эти грохотали, эти взрывы, они на самом деле были очень громкие, перепонки дрожали, но не было вот этого страха почему-то. Приехали мы в Гудауту 19, помню, августа, пришли в администрацию, все люди шли тогда к зданию администрации, и Сергей Миронович Шамба, а я была председателем правкома Абиги,
Он взял меня за руку, привел в кабинет Димы Ардзенбаума, он был тогда зам главы администрации. В кабинете главы сидел Владислав Григорьевич, а Сергей Миронович привел меня туда и сказал: организуй пресс-центр. Я не журналист, ты же профсоюзный руководитель, давай организуй. Я организовалась, вот так как-то все. Но эта комната, хорошо, что она была большая, это был просто Вавилон. Тогда там собирались все. И журналисты, и тележурналисты, и добровольцы приходили. То есть не было еще вот этого, в этом хаосе еще не работали все службы, которые должны были работать. Владислав Григорьевич, парламент и пресс-центр. Вот, в принципе, все, куда люди не знали, куда обратиться. И вот так тут Сергей, Сократ Рачевич, Джинджоли, Нателла Нуриевна Акаба, они пишут какие-то воззвания, послания, шумно, телевизионщики разговаривают, обсуждают, что там происходит. Каждую минуту, он говорит: Аида, наведи порядок, Аида, наведи порядок. Ну, каждые 5 минут надо было говорить: ребята, пожалуйста, тише, дайте людям работать. Но постепенно вот так как-то все нормализовалось, службы разделились. Но долгое время пресс-центр еще оставался вот таким местом. И самое сложное было, когда начались первые погибшие были добровольцы, и надо было их отправлять на родину, и тоже эти службы, кто, что. То есть постепенно законы войны начинали работать, и это тоже был такой необходимый порядок, что ли. Вот приезжает журналист, его надо аккредитовать. Ну хорошо, я придумала там какие-то бумажки аккредитационные, но их надо было поселить. Где? Ага, вот, в Черноморец. Хорошо, в Черноморец бумажка, с которой он шел и там селился. Бензин. Это была очень большая проблема. Особенно телевизионщикам, им нужно было ехать на фронт. Бензин, люди в хаосе в этом не понимали. Сделали тоже такие пропуск на фронт. То есть до создания Министерства обороны Абхазии все вот вертелось вокруг этой администрации. Тут уже пришли добровольцы, тут репатрианты стали, турецкая диаспора, сирийская, они приходили, их... То есть потом организовался штаб конфедератов, штаб этот, и когда Министерство обороны, конечно, все было уже здорово, и пресс-центр тогда разделился на пресс-центр и пресс-службу. И я осталась в пресс-центре, и моя основная задача была работа с журналистами. Ну, за эти 13 месяцев войны где-то более 300 журналистов приезжали. Многие приезжали несколько раз. Самое важное было подать информацию, потому что грузинское лобби было, конечно, очень сильное. И когда мы делали такие оперативные сводки, и я там их начитывала по телефону, теперь кто-то принес в пресс-центр телевизор. Включаем телевизор, идет совершенно не наша информация. Звоним туда, говорим: послушайте, мы вам дали. Да, я помню. Она читает совершенно другое. Я звоню. Она говорит: да, сейчас подождите, я проверю. Уходит. 10 минут. Нет, звонят. Ну, надо отдать должное гудаутским телефонисткам. Это были... Ну, просто асы, и не только там, Сухумский тоже уже потом, Анжела, вот, бедная, и Саханян, она уже присоединилась. То есть сухумские беженцы, скажем так, они тоже включались в эту работу и работали. Тогда же не было интернета, не было этой мобильной связи. Все упиралось в эту вот почтовую и телефонную связь. И они же слушали все, о чем говорит. И через 10 минут ровно они звонили: Аида, сейчас давай мы тебя соединяем. Соединяем. Она не может, Миткова ушла. Хорошо. Через какое-то время, опять через 5 минут, ее нет. Она там занята. То есть вот так волокитили, тут уже просто, не знаю, уже начальству позвонило, и разобрались. И вот с тех пор как-то уже стала и наша информация тоже проходить. То есть давали и эту сводку грузинскую, и давали нашу абхазскую сводку. Очень интересно было, как большие агентства приезжали, и они
тоже им начитано. Я работала даже на BBC. В чем еще заключалась работа? Вот приезжают журналисты, и их надо было организовать интервью у Владислава Григорьевича. Надо было отдать должное этому человеку, который среди вот этой огромной нагрузки, которая на нем была, он прекрасно понимал значение информации. Прекрасно. Иногда в день, особенно когда приезжали такие на своих автомобилях, CNN, BBC, то есть такие очень известные агентства, да, и каналы французские там, они просили интервью. И они тут же отправляли эту информацию через свои антенны. И это, конечно, было очень важно. И можно было легко отследить. На самом деле это была добросовестная, честная информация, которую мы даем. И Владислав Григорьевич иногда в день 3-4 раза выделял время на то, чтобы дать эти интервью. Потом Шеварднадзе признал, что мы выиграли. Выиграли. Это не легенда, да. Хотя как бы он не в прямом смысле говорил, что мы выиграли эту информационную войну, но он сказал, что это было очень значимо на самом деле. Важно было давать ту информацию, которая, ясное дело, что она работала на нас, да, на наши задачи, на наши интересы. И был такой момент, уже многие приходили и говорили: Аида, все журналисты шпионы. Хорошо, все журналисты шпионы. Их задача добывать информацию. Моя задача дать ту информацию, не дезинформацию, а информацию, которая на самом деле вот отражала наши интересы. Конечно, не все журналисты иностранные, которые приезжали, знали об Абхазии. Не знали. Иногда очень много времени уходило на ликбез такой. И рассказываешь им, объясняешь. Они же тоже приезжали, журналисты, которые были уже как бы подготовлены другими, скажем так, людьми, которые интересы другой стороны. Не обязательно грузины, да, кто-то еще же были на стороне этого государства, которое вероломно напало на нас. И были, конечно, еще заказные тоже. То есть потом у меня был такой момент, я открываем российскую прессу, получаем, газета «Труд», Аида Ладаря дала интервью. Очень хорошо, читаю. И вижу там мысль, которая явно не моя. Я никогда не называла эту войну братоубийственной. Никогда. И что? Подаешь в суд международный? Да, я написала в редакцию, позвонила, сказала: я буду с вами судиться. Я это не говорила. Давайте опровержение. Они дали опровержение. Но это тоже ведь слово не воробей, да, как говорится, вылетело. Но кто-то прочитал эту информацию, а вот опровержение не прочитал. Поэтому всегда надо было очень осторожно и очень правильно подходить к этому пониманию передачи информации. Было очень много, я помню, очень много мы писали, когда грузины сожгли наш архив. И мы писали в ЮНЕСКО, что это вандализм, что это варварство, что это вот просто возмущению не было предела. И надо отдать должное, международные институты отвечали на это. Они сделали запрос в Грузию. Те ответили, что в Абхазии хранились только копии, а оригиналы хранятся там. Значит, нету никакого вандализма, да? То есть пресс-центр, он реагировал на все, потому что не было другой возможности еще выйти в мир, как только через информацию. И поэтому это все понимали это. На самом деле была масса воззваний, была масса писем, обращений по каждому поводу. Да, казалось бы, 30 лет прошло, но за это время очень много технических возможностей появилось. Но тогда у нас вот было вот такое вот, просто на двери у меня был такой листочек, на который мы записывали все, что происходило. Вот освобожден это, вот сбит этот самолет, вот это. То есть как бы на войне нет показухи. Вот нет показухи на войне. На войне все реально, все очень реалистично. И ты не думаешь о том, как ты выглядишь, как ты оделся или что-то. Все очень по-другому. Конечно, были казусы на войне.
А вот с гуманитарной помощью было очень много всяких казусов. Мне одна из Международный Красный Крест был с первых дней войны, да, и Виолен такая была Дони, которая потом уже, когда ее миссия закончилась, прислала мне норковый полушубок. Дикая норка, конечно. И она сказала, да, там есть такая маленькая женщина, и я хотела ей сделать подарок, и прислала эту шубку. Я в белой шубе хожу по Гудауте, прибегает разъяренная, говорить, не говорить, называю, но моя подруга, и говорит, как вы здесь гуманитарную помощь, вы себе взяли шубы. Я говорю, где ты видела в мире гуманитарную помощь норковыми шубами? Ты вообще думай немножко, когда... То есть вот этот высокий уровень честности и такой подход, что все открыто, все должно быть в рамках вот этого военного времени, он работал. Вот эта совесть, которая была у каждого из нас, и тех, которые были на фронте, и кто в тылу работал, вот этот дух совести и истинного абхазского патриотизма, он должен всегда жить, и он должен побеждать. Когда мы разделились, когда уже организовалось Министерство обороны, и у них был свой пресс-центр, Валерий Чамагова, который со мной работал, он ушел туда и возглавлял, было очень... стало чуть легче, скажем так, да, но при этом были очень тоже... Вообще война имеет такую удивительную сторону, как юмор, который, наверное, помогал выживать на самом деле. А самое сложное было, наверное, это когда сбили вертолет над Латой, и все приходили в пресс-центр, потому что все хотели знать, кто погиб в этом вертолете. И это было очень тяжело, очень сложно было с этими людьми как-то общаться. Но это война. Это не так сложно, как на фронте. Наша задача была защитить себя, свой имидж, да, нашу точку зрения, чтобы она была на экранах, чтобы она была на радио. Тогда только такие были средства массовой информации. И когда организовался Московский пресс-центр, это стало легче делать. Потому что мы посылали в Москву, Лиана Кварчели обычно принимала информацию, и другие девочки, которые там работали, и у них было больше возможностей шеринг, да, распространять эту информацию. И у нас было четкое взаимодействие. Ну, смешные были вещи, когда перед нашим пресс-центром, перед администрацией была площадь, где собирались люди, прибегают в пресс-центр, говорят мне, над там-то сбили самолет грузинский. Я, естественно, звоню в штаб. Спрашиваю, это точная информация, чтобы дальше ее уже передать? Нет, ничего нет. А кто вам сказал? Я говорю, вот пришли люди, меньше слушайте улицу. Через 5 минут перезванивают из штаба и говорят, да, сбили. И я спрашиваю, откуда вы это знаете, там, этих людей, которые приносят мне информацию? А вот из Москвы нам позвонили. То есть иногда Москва то ли из грузинских источников, то ли откуда-то. То есть вот такой казус тоже был. Но надо... Мало что и Москва вам сообщала. Да, абхазская Москва сообщала нам эту новость. И это было, правда, очень так удивительно. Но мы всегда, прежде чем распространять ту или иную новость, мы всегда ее пытались проверить. Конечно, если бы были у нас те возможности, которые сегодня существуют в интернете, да, быстренько раз нашел эти факты, нет, конечно, было сложно. Но хочу сказать, что наши телевизионщики, ребята работали, и девушки, работали просто очень безупречно, я бы сказала, не боясь ничего, без страха и упрека. Они и на позициях, то есть они старались освещать все эти и тяготы войны, и ситуации, и это была правдивая информация. Может быть, поэтому сработало на самом деле, потому что дезинформацию тоже легко было проверить. И я думаю, что они не ожидали, что вот так будет на самом деле такой широкий спектр информационного нашего участия в этом информационном пространстве, в мировом информационном пространстве.
И, может быть, то, что по тем возможностям это было оперативно. Потому что грузинское лобби, еще раз повторяю, очень сильно работало. И когда включаешь телевизор, идет их информация. И когда мы очень быстро сориентировались и стали посылать параллельно, да, скажем так, то есть когда стало выходить параллельно не только, вначале была только их информация, а параллельно и наша тут же, то есть, ну, мы в основном российское телевидение, естественно, смотрели, хотя слушали и BBC тоже, и другие каналы, доступность которых была, и там звучала тоже наша информация. Но я думаю, что вот это дало такую возможность сказать, что да. Но здесь работает самый главный закон войны. Ты либо нападаешь, ты либо защищаешь. Мы защищали нашу Родину. И наш дух, это, конечно, ни с чем не сравним. Когда ты приходишь завоевывать, и когда ты приходишь, когда ты отстаиваешь, и у нас нет другой Родины. Как это пафосно бы ни звучало, у нас нет другой Родины. И у нас только одна задача – жить на этой земле, защищать ее. И это работало. Мы еще, пресс-центр находился еще в Гудауте 30 сентября, потому что Владислав Григорьевич еще тоже находился там, а мы были пресс-центром Верховного Совета Республики Абхазия. И День Победы я встретила в Гудаутском пресс-центре, уже опустевшим, но когда это случилось, ребята прибегали, очень счастливые, и говорили вот так и так. И знаете, есть один очень такой эпизод, ну вот Лев Регельсон, который написал книгу об абхазах, он приехал тоже как корреспондент и очень долго сидел в пресс-центре еще до победы. И я думаю, все рвутся на фронт, а он почему нет? А он изучал, он же философ, он изучал, видимо, вот что. И когда уже начало освобождение Сухума, и приходили ребята, и очень хорошие ребята, и говорят, что мы творим, мы там что-то так не так делаем, что-то не это. И он тогда сказал удивительную вещь, Ригельсон. Он сказал, абхазы, вы удивительные, вы необыкновенные, вы победители, и вы каетесь. Это говорит о высоком духе. И на самом деле этот дух был. Очень хотелось, чтобы он сохранился, чтобы слова Мушни, который говорит, мы возродимся в новом качестве, чтобы они работали. Еще не поздно. Еще не поздно осознать все наши послевоенные ошибки. Еще не поздно встать на этот путь возрождения на самом деле, истинный путь, не на словах, а на деле. Я это всегда говорю, когда мы там что-то там говорим, вот за погибших поднимают тосты, столько хороших слов говорят. На деле это докажите, и все у нас получится. Если у нас получилось в войну, с тем неравным балансом сил, который у нас был. Да, мы захватывали, у нас не было вооружения, мы его, можно сказать, отбирали, да, и мы смогли это сделать. Давайте в мирное время. Очень многие понимали тогда еще, когда вот шло дело уже к концу войны, и многие, и депутаты, и военные говорили, войну мы выиграем, а вот мир, потому что был вопрос Гальского района, был вопрос возрождения, был много чего. Был момент, когда затишье на фронте, а, соответственно, затишье с журналистами тоже, да, с приездом журналистов. И я уже тогда с бензином было туго, в Абгархук уже ездить не могла, и оставалась в Гудаутах у родственников. И я пришла, значит, в пресс-центр где-то
полдесятого, не в 9, не в 8, как раньше, когда наплыв журналистов, это было с утра очень рано. Пришла полдесятого, пустой пресс-центр, и лежит записка у меня на столе от моего отца, который написал: «Надо обладать величайшим спокойствием, чтобы в тяжелейшее время для Родины опаздывать на работу». Да, я сейчас не буду объяснять папе, что нету журналистов, что я ушла очень поздно, потому что я знала, что никого не будет. Но вот эта совесть, да, вот это понимание твоей личной ответственности за судьбы Родины, как бы это пафосно ни звучало, это главное. И это было у всех, и не только мой отец, а все, кто на самом деле встал на защиту Родины, они это делали с высоким чувством долга. И это нас спасло, я думаю. И это должно спасти нас сегодня. Сегодня, в это мирное время. И время, которое, может быть, оно мирное, конечно, но перед нами еще все еще есть угроза. Очень надеюсь, что этого не случится, что разум победит. Но и в 92-м я верила, что разум победит, но он не победил, к сожалению. Было очень тяжело, еще вспомнила, когда мы узнали, что сожгли ОБНИ, сожгли архив. Это как бы альма-матер, да, это работа, где я работала, и было очень тяжело. Тяжело было гибель наших ребят, тяжело было получать информацию из госпиталя. То есть вот где-то уже к середине, да, военного периода наладились уже институты какие-то, институции. То есть каждый занимался уже своим делом, и это было уже, тоже работало на победу, конечно. Когда наступление, никто не знает о наступлении, это военная тайна. И вдруг приезжает один за другим, количество журналистов извне увеличивается, и мы понимаем, что что-то будет. Откуда они об этом узнавали, не знаю, но мы понимали, что что-то будет. И они приезжали и ждали, и вдруг на следующий день начинается наступление. Вот Андрей Соловьев, это было одно из самых ярких таких впечатлений военного времени. Он приезжал 4 раза. Он приезжал, он работал на Associated Press тогда, и каждый раз он получал ранение. И говорит, не везет мне с взятием Сухума, что такое, каждый раз. И вот это последнее перед гибелью, он тоже приехал, получил легкое какое-то там осколочное ранение. Мы отправили его в Москву со спокойной душой, и он все равно приехал и участвовал в этом наступлении и погиб, к сожалению. Но вот такие журналисты, которые вот объективно, профессионально. Я не говорю, что не надо было быть на стороне Абхазии или на стороне Грузии, да? А когда ты настоящий профессионал, ты это делаешь правильно, ты это делаешь честно. Я всегда говорила нашим журналистам, тележурналистам, посмотрите репортажи Лусканова. Вот недавно он, к сожалению, покинул этот мир. Это вам урок, просто учебное пособие, как надо делать репортажи. И это работало на самом деле. Запомнилось еще очень сильно, когда, какая была техника? Никакой. Кто-то принес телевизор, да, кто-то потом принес ксерокс. Но когда Адгуры Налыпа и Ахрабжане привезли этот компьютер, первый компьютер, он был такой большой, роботрон, огромный какой-то, и они там наладили какую-то, чтобы мы могли хотя бы печатать, что тогда, конечно, интернета не было, и компьютер выполнял, в общем-то, работу пишущей машинки, да.
печатной машинки. И все равно и ксерокс, который был только в пресс-центре, и все приходили туда, если нужно было что-то там напечатать, распечатать. Это было, конечно, очень. Но нужно сказать, что все-таки наш народ, я оптимистка в этом смысле, он все-таки вот в основе своей чист душой. И когда нужно было отправлять кого-то там, отправляли делегации наших депутатов, что-то, нужно было альбом «Абхазия». Тогда был, перед войной вышло такое хорошее издание, над которым дрожали все, потому что их было не очень большое количество экземпляров. И я бросила клич, что нужно вот альбом. И принесли люди. Принесли 4 альбома, лежали у меня как самое драгоценное. А я уже не говорю о том, что приходили, сдавали золото, снимали женщины сережки, деньги собирали. Было вот это единение, которое нам просто необходимо сегодня. Да, понятно, был внешний враг, объединились вокруг внешнего врага. Ничто нам не мешает объединиться сегодня здесь, внутри. И это наше спасение. У нас есть пример этой войны. Вот это единение спасло нас во время войны. Давайте сегодня спасем мир. Единение. Это самое главное. А как бы вы назвали это время? Для меня Да, лично вот этот период времени для абхазов, для вас лично, это так коротко, если... удивительно, но это было счастливое время, потому что твоя совесть была чиста. Ты работал, ты делал то, что мог.